Россия! Россия! Помоги нам! Путин! Услышь! Ну что здесь происходит? Люди вышли бороться за свое счастье, за, за воссоединение с Россией. Деньги мы будем все донбассовские оставлять у себя. Мы станем жить лучше. Благодарим за то, что вы выразили свою создательность и пришли, чтобы защитить наши завоевания. Мирославочка, можно говорить, да? Я хочу дружить с Россией. Скажи Хунту вон. Хунту вон. Порошенко выгнать из Донецка. Скажи Порошенко вон. Мы хотим, чтобы услышали Восток. Самый минимум, что мы хотим, это федерализация, это полная автономия. Автономия налогообложения. Я не хочу работать, и чтобы на мои налоги отстраивали Киев, а не Киев. Брусчатку разбирали, пусть за свои деньги эту брусчатку восстанавливают. Прочь от нашего бюджета и от наших ископаемых. Я не хочу, чтобы здесь были китайско-американские шахты. Россия! Союз России. Россия! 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 Вспоминаю 14 лет назад, когда в каждой аптеке продавали траматол. Это они, это завод ролл Рената. Я мечтаю, чтобы он съел столько трамадола, сколько съели все. Все люди, сколько он писали, чтобы он вот так кумарило, как всех пацанов. Что сделала эта власть? Она вбила кол между дв... одним народом, скажем так. Да? Что бы здесь сейчас ни говорили, все равно это украинский народ, да, один, много весь русских. Но Западная Украина всегда, всегда это было, это чувствуется. Она недолюб... она ненавидит русских просто. Вот для них самый главный враг. Вот посмотрите на революцию. То выскаче, то и москаль. Москаляку на гиляку. И тому подобное. Нет. Понимаете, когда вот не слышат, не слышат, не слышат. Как вот Майдан. Сначала они просили малого. Когда его не слышат он начинает больше, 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 больше. То вверх. есть и сейчас то же самое. Сейчас я думаю, что, конечно, больше присоединения России в на данный Но момент. Хотя изначально хотели родителей просто, родителей чтобы была единая Украина, чтобы было все по-хорошему. По -по чтобы было. никто не хотел вот не этого. Думаете, Матери, здесь кто-то хочет род, воевать? Да никто. Почему? Боже упаси. У, у меня сын 18 лет, по 19 Там Россия или Украина, я не знаю, кто хороший, кто плохой. Мы за мир, мы для того, чтобы люди, дети наши процветали, чтобы радовались деревьям, природе, все, которые ну, общались друг с другом. Вот для чего мы. Ну вот мы, да, муж с женой, вот я гражданка России, он гражданин Украины. Вот как здесь быть, да? Ну, вот...